Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі. Сьогодні у нас 28 квітня. Подивимося з вами деякі питання. Так, розглянемо. Чи буде вторгнення Росії в Україну через декілька років після завершення війни? Чего ты вторгнешься в Россию, в Украину через декілька руки? Нет. Ну, говорят, необходимость в охранных действиях. У Ховастро. Але вторгнення я не бачу. Всі говорять ні. Всі карти говорять ні. Ну, хорошо. Так, Франциск. Папа римський. Це був останній? Останнім папою? Франциск. Чи був це останнім папою? не не трейда еще какой-то помоложе трейда не новые новый какой-то помоложе трейды не не остань. <coughs> Чи треба менять доллар? на евро чи треба вот зараз меняти доллар на евро да потому что страхи по умеренности спокойно потихоньку треба менять Переход в другое состояние. Так и выбор, так и решение треба сделать. И в космы с предчувствие. Так, на евро краще. Так. Че захоплять россиян Днепропетровскую область? Сильно дуже хочется. Че захоплять россиян? Обман. Обман, неудача настойчиво хотят але освобождение метла. Метлой и неудача, и обман, и разрыв отношений. М -м -м. Не, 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 и разочарование. Ничего не будет, дело. Так, че закинчит Зеленский войну? Вин, закинчит войну Зеленский. разрыв что-то на перекрестке трудное сражение растрата энергии карта болезни неправильные действия неправильные действия договор перевернут сомнения карта болезни проблемы неправильные действия и завершить винвину? Да, вроде да говорят да и колесо фортуны и карта радости но вот все равно говорят что ему нужен отдых восстановление энергии неприятная ситуация Ну что-то, вот первая карта, перевернутый договор, как раз взрыв, разорванный контракт. И спитала, что завершить вин-вину, что все отрицательный ответ, нужен ему отдых, нужен это долгие, долгие проблемы. Вот с ним говорят, долгие проблемы. Подвешено будет. Подвешено будет. Долгие проблемы. Жинка какая помогает. Ну ему от дорога выпадает, как разорванный контракт и дорога. И ему нужен отдых, восстановление энергии. А вот при нем подвешено, ну вот говорят отрицательный ответ, что не вин. И подвешено и долгие проблемы. Тут от Женочка какая-то помогает. Сейчас я на три карти ще спитаю, чи він завершить Зеленський. Доведе до завершення бойових дій. Зеленський. Хитрость, обман. По уміреності. Шо? Так. Да. Доведе. Все-таки доведе. Так, хорошо. Подальша доля зеленського. Яка подальша доля зеленського? Так, дві карти, що та критичний момент, критична ситуація і нестабільність, і обман по дьяволу. Всі бесполезная суета подальше доля важный выбор зробы Ирония на него большая а ему корабль все равно выпадает постоянно Ну вот хорошие новости. Там вот и давка на него, и тирания, и каких ошибок много делает. Ошибки. И неудача. Еще бесполезная суета, обман, критичный момент. Але все равно идет, открывает він двери надежно. Хорошие новости и і... корабль. Отъезд. Отъезд ему. Подальше доля. А что будет в инполитеции? Подальше. Зеленский. Будет в политеции? Да. Карта справедливости. И хорошие перспективы. И эти карты говорят да. Да. Под защитой. покровительством что-то все-таки карта болезни падает. Этот короли такое решение, решение. И восхождение. Да, будет. Будет, але отъезд им. Какие изменения чекают Украину в ближайшем будущем? Какие змины? Чекают Украину. Опять это лиса, первая карта. Какие змины? Карта негатива, и вот лиса что-то вот как сворует. Так, жиночка. Дуже хорошо помогает жиночка. Э, трошки пизнише. Какие змины? Зміни завершения идёт закинчения и удача такой азарт и чрезмерный энтузиазм важно решение будет принято ну какие завышенные требования завышенные требования неудача и что-то как своруют вот это вот три карты показывают тут -от. Жинка. При жинке удача идет. Жиночка помогла хорошо. Хорошие признаменования. Разрушения большие. По умеренности шо? Ну, враг тоже уже заморився, истощение, решение проблемы и обнуление как завершение и хорошее предзнаменование вот по умеренности идет решение проблемы и удача. дела до завершения. Чи буде завершення бойових дій до літа цього року? До літа, удача. До літа цього року. Новизна і удача. Так, пажи, хлопці, колісниця, переміни хороші. І карта радості, зустрічі, Да. Да. Ці карти говорять, що да. тяжелый труд, конечно. Сильное разрушение Украины. Завершение. хлопцы, пожи, пожи, пожи. Успех, успех. Карта радости, удача. И колесница, перемены. Эти все карты говорят, да, До літа. Больші розрушення України. Чи можуть перенести мир до кінця осені? Вітков этот опять поїхав до Путіна. Щось вони там вирішують. Чи можуть перенести мир до кінця осені цього року? Ну, Предположение такое є, її завищені треба. Ні. Але чи можуть перенести? Ні, это пусто. Пусті розмови. До літа должно быть. Ні, отрицательний відповідь. До кінця осені, ні. До літа должно завершитися. Так, що там за жіночка всегда? от? Давайте ще спитаємо. Якась жінка показує, хто буде президентом України. Решают разногласий много. Еще подвешено. Спекуляция идет. Торги. Разногласия. Кто будет президентом Украины? Недоверие. Ну, король уходит. Отъезд. Король уходит, отъезд. Кто будет президентом Украины? Трошки позднее. Дело увенчается успехом. А кто будет положительное развитие, стабильность, прогресс, переход в другое состояние? Ой-ой-ой. Дальше, дальше, по умеренности. Тут и того, и того и того. Все перевернути. Тож будет все-таки. Это не зараз, это пізніше. Вот конец. Вот после обрыва. После обрыва боевых действий показывают. И падая жіночка будет. А там все короли перевернуті. Водину перевернулся отъезд. І ті всі разногласії много. спекуляція і разногласія. І ось все після завершення і пізніше по уміреності жіночка. Що за жінка? Що за жінка буде президентом? українка. приятное удивление. Хорошие новости, приятное удивление нам будет. Ну, Украинка. Украинка. Древо рода по прямой. Украинка. король продвигает. Якийся идет защитник, как мощный защитник, педагог, помощник. Продвигает хорошие перспективы. Украинка. Какой король продвигает. Всю жиночку. А так уже падало. Кись король продвигает ей. что за жинка, что за характер. Прям облегчение страданий будет. Как прям помощь высших сил. Ну, она, она молода. Молода, не стара. Вот, по рыцарю. Приятное удивление. Дело венчается успехом. Восхождение. Кому-то будет сильно раз разочарование. Разочарование и освобождение будет этим с королям. Ну, она идет как императрица прям. Сильный характер. ум. Прям удачный случай. Справедливость, ум. Удачный случай. Карта силы. Сильный характер. Сильный, тяжелый характер. Не сломить. Удачный случай. Императрица. Карта справедливости. С нуля буду начинать. Разрушения большие. С нуля буду начинать. Жиночка. С тяжелым характером, сильным. Надежно, искренне, справедливо. Хорошие новости. Українка і не стара. Може, до 40-40. Так, ну і все, подивилися ми з вами такі питання, що писала. Ще таке спитаємо, чи будуть, чи будуть такі сильні. обстрел еще по Украине. Так, пока спокойное состояние. Да, завышенные требования, мстительные. Враг за спиной. Хитрость, обман. Еще договор уже все идет. Договор. Договор. Ну, Скрытая враждебность. Договоры перемены. И Перша карта спокойное состояние. Новизна, терпение сверхмеры, уже, уже усталость, истощение. Терпение сверхмеры, такого я не, не показываю. Еще как на перекрестке э, завышенные требования и мстительные в за спиной. И какая-то вот неудача. Ну, что по такого сильные такие уже решения. Решение проблемы. Надежно. И нерушимость. И карта радости. Карты хорошие. Уже договор. И перемены. И карта радости. І рушимо, І спокійне состояние. Ще будуть, ну, що по таке щось сильне. Не показую карти. Ну, все, на цьому подивилися ми з вами сьогодні. Такий розклад. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди, за коментарі. Гарного вам дня, миру та добра! Щось хотіла я сказати, кому там особисті питання, особисті розклади. Пишіть на Viber, Telegram, WhatsApp. Куди хочете. Фейсбук, Інстаграм, я везде там є. Номер телефона є, там записаний. І кому треба на чистку, можу взяти сейчас чоловік 5. Закончилась сейчас з людьми. Ну отак. От Хто бажає там на чистку, по фінансам, по особисте життя. Здоровье. Яка жіночка вчора мені писала. Лечусь, лічусь а а толку немає. Ну так почиститься, надо захист хороший поставить. Прочитать это все на воск. Все это ж робится. Буде легше. Вычистку надо зробити. И захист хороший поставить. Так що обращайтесь кому треба. Все це робиться. Все, мои хороші, до побачення.